опасный знак. Я узнал случайно, Нужно пальцы сделать так. только это тайна. Они передают вам свой пламенный привет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Стиральная машина. Смотри, Симка, по телевизору «Титаник» показывают. Ты чё, Нолик, какой же это телевизор? Это стиральная машина. Правда? Ты не знаешь, что такое стиральная машина? Не, расскажи, ты так хорошо объясняешь. В стиральной машине есть большой барабан. В него кладут грязное белье и добавляют стиральный порошок. Когда машину включают, барабан наполняется водой. Мотор быстро вращает барабан, белье в нем трется и перемешивается. Вода и пена проникают глубоко в ткань и вымывают оттуда грязь. Так одежда очищается. А напоследок барабан начинает крутиться еще быстрее, чтобы отжать лишнюю воду. Вот спасибо, Симка. А я-то думал, зачем мама Дим Димыча белье в телевизор засовывает? Ты что, шутишь? Ага. Ну ты у меня сейчас получишь. Та-дам-там. Это мама Дим Димыча. Та-да-та-да-да-дам. Да она в наушниках. Кроме своей музыки ничего не слышит. Сейчас добавит порошка, включит свой телевизор и будет смотреть вторую серию. Опять за свое? Ну теперь точно схлопочешь. Ой! Нолик, спокойно. У меня есть план. Какой? Валим отсюда! Кто здесь? Эй! Со стиральной машиной нужно обращаться осторожно. Знаете, что будет, если в ней постирать одновременно красную и белую майки? Белая майка почти наверняка покраснеет. Нет, не от стыда. Просто красная майка поделится с ней краской. Перед стиркой одежды не забывайте вынимать вещи из карманов. Камешки, заколки, гвоздики могут испортить не только одежду, но и стиральную машину. Да что гвоздики! Бывает, в стиральную машину попадают плееры и сотовые телефоны. После стирки они, конечно, становятся чище, но работать почему-то отказываются. И еще, не надо мыть в стиральной машине домашних животных. Им это точно не понравится. Знаешь, Симка, меня еще ни разу в жизни не стирали. Давай-ка, Нолик, отсюда выбираться. И поскорее. Уф. Фух. Ну все, пошли отсюда. А как же кусачка? А что кусачка? Пусть немного постирается. Добрее будет. Она же захлебнется. Нет, сами не справимся. Нужно позвать маму Дим Димыча. Раз, два, стой! Стой! Она отодвинулась. Давай!
О, Господи! Бедная моя малышка, как же ты туда попала? Все, сейчас я принесу тебе полотенце. Ну что, страшный зверь, мы спасли тебе жизнь. Теперь мир. Но, Олег, она все равно нам не рада. Что будем делать? План тот же. Валим отсюда!